Всем привет! Сегодня у нас суббота, 28 сентября. Сегодня закинулся электричкой в Зерноград. Сейчас здесь катну полчасика, посмотрю город и потом поеду своим ходом там, проселочными дорогами в Азов. Через Самарское и в Азов. Короче, 110 километров протяженность маршрута. И нужно успеть на электричку в Азове на 16:20. У меня ровно 7 часов, чтобы проехать этот маршрут 110 километров со всеми остановками, перекурами, на покушать, на туалет, ну и так далее. Почему-то не работает навигатор. Сейчас тут вроде бы дальше там должен быть парк. Посмотрим. Короче, по центру катну. Посмотрим, что здесь в центре. Вот, и потом надо будет катить в сторону Азова. Будут участки как с попутным ветром, так и с боковым и с косым сзади. По идее, встречного не должно быть прям такого. Вот. Ну, короче, посмотрим, что сегодня получится. Короче, приложение и тут не работает. Глушат. Блин. Я так надеялся, что хотя бы трек запишется. Ну и как мне отмерять? Блин. 50 я замерял, прикидывал, что где я должен быть там через каждый там, час-два времени, сколько проезжать. А теперь никак. Памятник. Подъезжаю к площади какой-то. Блин, навигатор не работает, вообще не понять. По идее, там дальше должен быть сквер. Тут площадь. Какая она неухоженная. Ё-моё. Так, мне подсказали, как в парк проехать. У нас в Таганроге точно такая же лестница есть возле Петра Первого с замками. Ну тут, собственно говоря, один парк. Я смотрел по карте. Ну еще какой-то дендрарий тут есть. Ну не знаю, туда можно проехать или нет. Ну, вот один парк и все. И тут смотреть-то больше нечего. Людей мало. Уже время, тут 15 минут, наверное, 10-го. Получается, сейчас туда проедем по этой стороне, назад на выезд по другой. И все. И покатим. Город небольшой. Городок. Смотреть тут особо-то и нечего. Большой парк, но какое-то создается впечатление неухоженности. Тоже, то ли может просто то, что листьев нападало, ветер дует, то ли, ну да, какой-то он грязноватый парк. Сейчас, по сути, что там, вот до конца, потом налево и назад. И все.
вот конец парка. Сейчас поедем назад. По другой стороне. Что-то собак много. Собаки бегают. Короче, навигатор не работает вообще. И поэтому вообще не получается сориентироваться, где я нахожусь. Меня откидывает то Новошахтинск, то шахты там, то, блин, Кармавир какой-то. Короче, и так, и этак. Ну, Зерноград, понятно, нахожу, ну, где я нахожусь в данной точке, и в городе непонятно. В общем, что, на выход, наверное, и покатим потихоньку. Дендрарий, он где-то на выезде слева, я не знаю, не хочу сейчас время тратить искать. Непонятно, что там за дендрарий. Вообще туда можно заехать, нельзя. Вот церковь слева. Вообще работает он, этот дендрарий. Небольшой городок. Так, увидел наконец-таки знак, он главная дорога налево. Сейчас тогда буду по знакам уезжать отсюда. Как-то так. Впереди, видимо, рынок какой-то. В общем, скопление людей, машин. Да, наверное, рынок. Ну, типа Матвеева кургана. Очень похож. Частный сектор в основном. Какие-то магазинчики, ларечки, рынки. Заработало приложение. 3 километра я катнул.
Сейчас вот направо и все, и на выезд к трассе. Километра, наверное, 3,5 здесь до трассы. Все, сейчас прямо, потом направо. Подъезжаю к трассе. Это капец, какой ветер. Боковой. Сейчас направо и с попутным будет в спину дуть. Надеюсь, притоплю как следует. Сука, прям вообще жестко. Я не ожидал, что так будет прям. Блин. О, какой же кайф. Сейчас повернул направо. И ветер в спину. Прям вообще такая сказка. Едешь, как будто и ветра нет. Все классно. Сразу скорость прибавилась. Жалко, приложение все-таки не работает. Опять зависло, там заглючило. Короче, ну вот второй или третий раз включил, вроде считает. 5 километров насчитала. Но на самом деле я, наверное, уже почти 10 проехал. Подъезжаю к Огольнику. Сейчас где-то тут должен быть поворот налево и проселочными дорогами к Азову. Главное найти этот поворот. Блин, с попутным ветром прям вообще сказка. Скорость там 35, 37, 33, вот так летишь. Нашел я дорогу, ну вернее поворот. Сейчас вот по Огольнику еду. Ну и потом попрем. Блин, только ветер будет боковой дуть, сука. Будет тяжеловато. Короче, прогноз пока не обманывает. Ветер дует сзади, сбоку. Как бы косой сзади, с левого бока. Скорость 25-27. Что не может радовать. Что не может не радовать. Какие-то разборки. Мне, чтобы успеть, я прикидывал, нужно хотя бы 18 среднюю. Но при таком раскладе, я думаю, я, наверное, часам к 3 в Азов попаду. Проселочные дороги хороши в плане трафика, но вот в плане качества покрытия не особо. Ой, как хорошо, когда все подрасчитаешь, все прикинешь, и все сбывается, и катишь, и кайфуешь. Уже, наверное, километров 5 еду по плоскочу, и ветер в спину. Вот сейчас пойдет асфальт новый. О, поприятнее стало. Рельеф вообще, можно сказать, без подъемов. Там вот немножко было от Зернограда до Огольника. Ну, там такие они небольшие. В принципе, и все. Уже, наверное, километров 50 проехал. Рельеф ровным, как стекло.
Ветерок приятно в спину подгоняет. Въехал в Новобатайск. Наверное, уже километров 50 я проехал. А на часах без 20:12. Пока иду с опережением. В плане сложности маршрут вообще отличный. Полоскач. Ветер в спину. А вот в плане посмотреть на что и не на что. Глазу не за что зацепиться. Унылая унылость по бокам. Так, это я подъезжаю к Самарскому, вернее к трассе. Тут какой-то ремонт, пробка. А, тут реверсионное движение. Как раз зеленый. Хорошо попал на зеленый светофор. Сейчас уже обедать пора. Буду искать местечко безветренное. Какую-нибудь остановочку найти с лавочкой. Ох, пылище, ё-моё. Вообще ветер в ту сторону. Прям получается всю пыль туда толкает вперед. Влетаю в Самарское с бугорка и с ветерком. «23 минуты первого». Хочу на озеро заехать, ну или карьер, посмотреть хотя бы. Летом не получилось, так хоть сейчас съездить. Приехали, Голубое озеро, 50 метров. Сейчас меня, наверное, хрен пустят. Что это такое? Что тут вход? Въезд, вход платный. Есть кто живой? Здрасте. А проехать можно посмотреть озеро? Ну туда на платную не заходите только. Ну да, я ж купаться не буду, просто гляну. Не, направо там бесплатное, туда можно. А А. на платное не надо. Хорошо. Спасибо. Куда здесь платно, куда бесплатно? А, вот, наверное, налево к зонтикам платно. Сюда вот бесплатно. Направо. Все равно никого нет. Какая разница? Бесплатный пляж прямо. Опаньки, там тоже на велосипеде. Даже отдыхают. Офигеть. Гляньте, какая красота. Вода прозрачная. Отсюда видно. Ничего, даже бесплатный, ничего так. Пляж он есть. Прикольно. Сейчас спросим у мужика, как водичка. Здрасте. Как вода? Холодная.
Ну вы вообще экстремал. Да что ты ее купаешь? Да это еще не холодно. Вы, ну и осенью, и зимой, да? Ну Тут? я привык уже, да. А, Закаляется, да. класс. Ну как байкальская, так вот, байкальская, вон, в Байкале жил, холодно. Дно твердое или проваливается? А? Дно твердое? Твердое, Твердое, да? оно глубокое, глубина большая. 40 метров глубина. Ничего себе. Ну там грязно, блин, подходить не хочется. Но вода прозрачная. Вон платный пляж, где белые вот эти домики там, всякие кабинки. Да, летом надо сюда приехать. Уже на следующий год столько мест, куда надо приехать. С малыми, с женой. Вы каждый день приезжаете? Да нет, Не? я раз в неделю. А, ну, здоровья вам. Выезжаю из Самарского. Все, следующая точка Азов. Конечная в моем маршруте. На часах начало первого, где-то минут 15 первого. Все. Сейчас будет привал. Церковь какая необычная. Первый раз такую вижу. Как бы такая вытянутая, небольшая, но такая вытянутая вверх. Купол такой один. Может, это этот часовня. Капец, он пылит, ё-моё. Все, сейчас на меня пойдет. Быстрее, быстрее. Вроде успел. Да, церковь необычная. Такую ни разу не видел. Как будто шлем богатыря, а не купол. Азов! Без 10-3, чуть больше. Все, въехал в город. Ну, понятно, еще до центра тут может пару километров. Может, чуть больше. Короче, у меня есть время съездить наконец-таки в парк. А то я 2 раза до этого был в Азове и всегда не хватало времени. Всегда приезжал тык-впритык к электричке. А сейчас у меня 1:20 до электрички. Так что съездим в парк. Может, там по центру чуть-чуть катнем. И на электричку. Так, наконец-таки я добрался до парка.
Сейчас катнем, посмотрим, что здесь, и на вокзал. Третья попытка моя посетить этот парк. У них тут стадион прям рядом с парком. Плюс-минус, как в Таганроге, примерно. Ну, я имею в виду по уровню развития. И все, весь парк. Все, будем двигать в сторону вокзала. Вот тут еще сквер. Сейчас мы еще тут заедем. Я тут не был ни разу. Приятный скверик. Памятник Ушакову стоит, бюст. Вот церковь, какая купола красивые. Тоже тут не было. Бюст Невскому. Так, ну что, все, надо разворачиваться.
катить в сторону вокзала. Подниматься сейчас наверх. Все, выехали. Так, я так понимаю, мне сейчас вверх. Вон куда скорая поворачивает. Не, приятный город Азов. Спокойный, тихий, чистый. Подъехал я к ЖД вокзалу. Осталось мне 50 минут еще. Не, еще 43 минуты до электрички. Надеюсь, проходить не надо тут досмотр. Гарбузы. Последний раз, когда здесь был, наловил столько проколов. Офигеть, просто сзади около 20, спереди 4. Все, друзья, будем прощаться. Я приехал, мне осталось дождаться электрички и все, и качу домой в Таганрог. Когда уже буду в Таганроге, уже будет темно, поэтому записать видео не получится. Пробег составил, это то, что посчитало приложение, 91 километр там с копейками. Должно быть 110, то есть где-то 20-очку не посчитала. Это как раз в районе Зернограда, когда был, там вообще глючило так. 400 километров насчитала мне там за 15 минут езды. В общем, такие вот дела. Маршрут, если честно, ну, такой, никакой. Чисто просто катнуть и все. Рельеф плоский. Вот. Ветер в спину. Просто у нас здесь ветра дуют восточные очень долго и очень сильно. И приходится вот извращаться таким способом. Закидываться электричкой и катить. Ну, пытаться, чтобы с попутным или с косым в спину. В общем, даже были участки с боковым ветром, ну пипец, сдувает с дороги. Уже месяц это говно у нас творится. И непонятно, когда закончится. Вот. Короче, такой вот маршрут. Все, всем пока. Подписывайтесь на ютубчик, в телегу. Заходите, подписывайтесь на Дзен. Все, пока.